практике врача очень большое значение играет вопрос поиска причины кашля, причины одышки, причины отеков. Больных тоже очень часто беспокоит данная симптоматика, и отеки, и кашель, и одышка. Изначально исторически для решения данного вопроса диагностического применялся такой метод обследования, как аускультация. Это прослушивание легких с помощью трубочки доктора. Информативность этого метода диагностики, в общем-то, желает лучшего, очень низкая. Более-менее заподозрить можно, конечно, любое состояние, но достоверно сказать, что же там происходит в легких, с помощью этого метода невозможно. На первом этапе на помощь пришел такой метод исследования, как рентген легких. Он позволял с достаточно высокой точностью выделить из причин данных симптомов такую патологию, как бактериальная пневмония, когда отек, воспалительный отек развивается внутри легочных альвеол. Кроме того, еще две причины, приводящие к одышке, кашлю и отекам, это вирусная пневмония и сердечные отеки легочной ткани. С помощью рентгеновского метода диагностируется очень сложно и зачастую невозможно это сделать. Среди современных методов диагностики позволить решить все эти вопросы можно с помощью компьютерной томографии. Этот метод, как палочка-выручалочка, он позволяет отличить вирусную пневмонию, когда воспаление идет по соединительно-тканным перегородкам в легких, от бактериальной пневмонии с альвеолярным отеком и от сердечного отека достаточно просто и с высокой степенью достоверности можно. Но этот метод компьютерной томографии имеет целый ряд недостатков. Во-первых, это облучение. Поэтому этот метод невозможно делать очень часто, все-таки опасаясь избыточного лучевого воздействия на организм. Во-вторых, проводится на очень сложном, дорогостоящем оборудовании, к которому всегда больного надо привести. И, в общем, достаточно сложный логистический путь получается. А решить данный вопрос зачастую нужно быстро, для того, чтобы определиться, куда больной должен поступать. В реанимацию, в стационар. Можно проводить лечение амбулаторно или можно вообще ограничиться рекомендацией по изменению образа жизни. В последнее время достижения в развитии методов обследования ультразвуковой диагностики позволили разработать методики, решающие данные вопросы с такой же точностью, как и компьютерная томография. Связано это с тем, что при ультразвуковой диагностике, в зависимости от того, где находится отек, где находится жидкость в легочной ткани, возникают различные артефакты ультразвуковые. И по этим артефактам с точностью такой же, как при компьютерной томографии, можно решить вопрос. В данном случае бактериальная пневмония с альвеолярным отеком, отек соединительной ткани за счет вирусной пневмонии, или этот отек за счет сердечной недостаточности. Кроме того, метод достаточно быстро проводится и совершенно безвреден. Можно проводить исследования даже несколько раз в день, в зависимости от меняющейся ситуации, позволяющие очень точно решить данный вопрос. Исследование легких с помощью ультразвука, с помощью современного протокола Blue протокол, позволяет с высокой достоверностью найти причину таких жалоб больного, как одышка, отек и кашель.